Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас очередное видео нашего проекта Вологодской городской организации Всероссийского общества инвалидов формирование трудового коллектива столярной мастерской. Значит, я сегодня вам расскажу о том, как нужно пользоваться первичными средствами пожаротушения, которые находятся в нашей столярной мастерской. В нашей столярной мастерской в наличии имеется первичное средство пожаротушения. Это огнетушитель порошковый ОП-4. Сейчас вы видите здесь два огнетушителя порошковых ОП-6 и ОП-4. ОП-4, вот он расположен на этом месте, на этой стене, в легко доступном месте для каждого человека, который работает в нашей мастерской. Значит, при возникновении пожара мы должны сделать следующее движение с вами. Снять огнетушитель со стены. Взять его в руку. Перед тем, как рассказать далее, я вам немножко остановлю внимание на то, из чего состоит огнетушитель. Что это такое? Значит, огнетушитель состоит из трех основных вещей. Это запорно-пусковое устройство, вот оно. Это раструб, вот он. И это баллон, в котором находится тушащее вещество. В данном случае порошок. Система его такая. Значит, чтобы привести его в действие, вот у нас есть ЧК, так называемая, да? Вот запорно-пусковое устройство, она вставляется, да? Это ЧК. Мы достаем чеку, вот легким таким движением она отсюда выдергивается. Достаем чеку. Берем за запорно-пусковое устройство, направляем раструб на очаг пожара и легонько нажимаем на запорно-пусковое устройство. При этом, смотря туда, куда идет порошок. Вот отсюда будет струей, достаточно сильной струей, выходить порошок. То есть вся премудрость заключается в том, чтобы снять аккуратно огнетушитель, вытащить чеку и привести его в действие. Вот и все. Значит, порошковые огнетушители, они применяются для тушения практически всех видов пожара. То есть им можно тушить и электричество, им можно тушить древесину, им можно тушить, все, что горит. Вот. Поэтому никакого страха нет, что вас ударит током. Раньше были огнетушители, может кто постарше помнит, да, химические пенные, такие большие, которые работали с применением внутри, там их была вода, да, и ими нельзя было тушить электричество. Этими огнетушителями, они функциональными, ими можно тушить все. То есть взяли огнетушитель, достали чеку и привели его в действие. Все. Потом, после использования, эти огнетушители могут перезаряжаться или приобретаются новые. В нашей столярной мастерской имеется один огнетушитель, вот я показал вам, где он находится. Значит, если этого огнетушителя не хватает, вот у нас есть еще один огнетушитель, в другом месте он расположен, мы можем взять его. Значит, но правила пользования именно вот такие, то, что я вам сказал. Все. А можно вопрос? Да. А какой формы струя, которая из раструба? Она как-то... Да, Алексей Викторович, хороший вопрос. Струя тонкая, раструб, видите, он какой узкий, да? И порошок, дальше он будет распыляться. Но она достаточно мощная струя. Потому что при срабатывании там внутри есть баллончик, который протыкается, знаете, и создается дополнительное, то есть внутреннее давление, да? И вот за счет этого давления происходит выброс. Она похожа на водную струю? Можно сравнить, да, с водной струей, такая как из-под крана, только она цвета другого.
Она другого цвета, порошок он светлый, и он, как говорится, лучше, если, как вам объяснить, лучше сделать так, чтобы вы когда увидели пожар, и сразу же порошковый огнетушитель применять, да, к этому. То есть при небольшом очаге пожара. А вот если мы станок тушим, станок уже испортится? Станок не испортится. Смотря какой станок. В фрезе при попадании в двигатель, может быть, да, действительно придется очистить там или еще что-то сделать. А так, то, что там внутри, этот порошок, он достаточно экологичный. А то, что испортится или не испортится, ну кто его знает, как вы будете тушить. Если пожар возник, то уже что-то испортилось. А те трущиеся механические части, они, я думаю, не повредятся, если вы вовремя потушите его, и все будет нормально. Ладно, понятно. А защита при огнетушителе, когда берешь огнетушитель, нужна защита рук? Нет, Михаил, огнетушитель порошковый не требует дополнительной защиты. Я понял, о чем ты спрашиваешь. Есть углекислотные огнетушители, при применении которых нужно применять рукавицы. То есть там раструб немножко другой, он такой расширяющийся на конце. В углекислотном огнетушителе там, ну, по-русски сказать, мороз, да, холод. И до минус, по-моему, 70, я точно не помню, сколько там температура внутри. И если ты будешь раструб держать голыми руками, ты обморозишь себе руки. Порошок, он совершенно другой. Поэтому порошковые огнетушители, они чем-то лучше, может быть, чем-то безопаснее. Хотя, вот действительно, если углекислота, она моментально охлаждает, да, и она может быть быстрее какой-то пожар быстрее потушит. А так, в принципе, здесь все голыми руками ты берешь его, вот как я показал, вот он достаточно легкий, удобный. Чеку выдернул, направил раструб на очаг пожара, нажал и Вот еще вопрос. За счет чего происходит тушение огня? Что? за счет порошка этого Почему? происходит. А почему огонь тухнет? Потому Он что... блокирует кислород, поступление кислорода? Или как? Нет, порошок, который находится внутри огнетушителя, это специальное средство, которое предназначено для тушения возгорания. Специальный порошок. Это не просто порошок, это не мука, не древесная пыль или не еще что-то. Она обволакивает очаг пожара и происходит его локализация. Ну ладно, тут... То есть порошок потом его легко убрать, да? Да. Порошок его легко убрать с помощью, например, когда мы локализовали пожар с вами, да, например, наш станочек, да, мы огнетушитель убрали, взяли щеточку также, пылесос или еще что, очистили, посмотрели, из-за чего пожар возник, да, проработали нашу аварийную ситуацию, устранили все неисправности и работаем дальше. То есть порошок пылесосом убирается? Да. Как интересно. Да. Или пылесосом, или еще что-то. Но все зависит от того, сколько вы... Ну, здесь вот, если он 4-литровый, да, 4 литра порошка, это достаточно много, я вам скажу. Понимаете? То есть струя-то тоненькая, но давление-то большое. И порошка здесь будет немало. А он идет, пока держишь запорное устройство. Если его отпустил, он перестанет. Да. Ну, я же говорю, вот такой будет происходить. То есть нажали, пошел порошок, отпустили, перестал. А если, например, мы закончили работать, а порошок у нас остался, мы снова одеваем чеку и... Нет. После того, как вы привели в действие, хотя бы один раз нажали на огнетушитель, его нужно уже или перезаряжать, это специальные службы этим занимаются, или новый огнетушитель. Чеку обратно никто уже вам нельзя вставлять. Вот пломба. Пломба, видите, которая говорит о том, что огнетушитель годен. Да, когда ты выдернешь чеку, этой пломбы здесь не будет. И придет пожарный инспектор, скажет, это что такое у вас?
Михаил, этого делать нельзя. То есть после того, как пломба здесь снята, уже огнетушитель нужно проводить с ним определенные действия. Еще вопросы? Все. Пока вопросов Всё. нет. Ну все, тогда хорошо. До новых встреч. До новых встреч. Подскажу.